Так, дорогие друзья, всем здравствуйте. Значит, смотрите, это у нас раскладушки, которые передала нам наша мама с Америки, Алла Печенко. Она нам передала 900 долларов на покупку раскладушек. На протяжении всей войны наша мама с Америки помогает всем, чем только может. Вы знаете, это моя подписчица. Столько, сколько она сделала для наших матерей и отцов в городе Харькове. Ребята, у меня просто нет слов. Сегодня у нас есть новые семьи. В город Харьков сейчас была эвакуация. Вы знаете, с Липц, с Глубокого, Стрелеча, Волчанск. Рядом с Волчанском поселке. Все, как вы знаете, на протяжении трех лет. моя главная позиция, чтобы вы знали. Враг сейчас нагнетает. А ведь, что украинцы никому не нужны. Езжайте из города Харькова. Вы потерянные люди. Мы вас освободим. Домов нема. Домов нема. Раскладушек, матрасов, одеял, вещей у людей тоже нема. Это называется освобождение. Но мы как граждане, как граждане, должны друг о друге заботиться. Это и есть украинцы. Зрозумели? Вот шире украинцы, это про нас. Забота. Пусть она будет минимальная и на не большое время. У кого целые дома, еще повезло, люди вернутся домой. Но вы не должны переживать, что вы останетесь бомжами. Украинцы бомжами в жизни не останутся по одной простой причине. Потому что у вас есть душа. Душа есть только у людей. Украинцы относятся к людям. Это, я должен до вас это донести, чтобы вы это уразумели. То, что я вам говорю, у меня дом целый. Но на протяжении трех лет я от ваших земляков, от всех наслушался здесь такого, что вы даже не представляете. Я знаю вашу всю тяжку. Как вам тяжело. Это не простые слова от меня. У меня к вам просто маленькая большая просьба. Как мамам, как папам. Пожалуйста, держитесь. Меньше говорите про политику. Не уделяйте этому время просто. А заботьте друг к другу. Баба с дедом, дед с бабой, чтобы все общались, чтобы вы были гуртом. Горе на всех. Все разделять поровну. Как закончится война, потом захотите, поругайтесь друг с другом. Но вы должны показывать пример, как мы переживаем горе, это вместе. Просто это на словах мы делаем. Или вы действительно понимаете, что у нас происходит. Но вы уж точно, родненькие мои, понимаете все, как у нас происходит сейчас. Вы как никто. Вот услышьте меня. Поэтому вы должны друг другу заботиться, помогать. Это очень важно. И хочу сказать нашим сбройным силам Украины, хлопцы, дякую вам за все. Без вас у нас ничего не получится. Мы все, что можем, держимся. И люди тримаются. Слава Богу! Слава Украине! Спасибо нашим воинам за защиту нашей страны. Все, тримайте вот так, и не, не выпадает, оно крепкое, родное. Давай, помогай Андрей, Одна да. Одна у вас? Вовченька Юля Юля, У Юлечки три? Да. Так, Юля, кто у вас есть? Стоп, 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 стоп. мужчины Смелее на мяч я окажешь Здоровый у нас так, да. так, ты мать. Раз, два, три, три, две. Да? Две. Давай. У Один. Два Давай. Головина, Юля. Головина. Головина есть у вас, Юлечка. Есть, Юля. Тримайте. то Дьяченко Олена. Нет. Это с вами Рада на связи. Это не так. Бандаренко Олександра.

Давайте я помогу. Гинева Виктория. Миронова Таня. Спасибо. Давай, давай, один. давай, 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 Хорошо Кромчу, Волок, Все хорошо, мы тримаемся. Восклиевский вот. Есть Сергей? Коновалова Тоня. у вас две? Да. Так, раз.